И еще дополнение о важности контакта в природе. Он действительно крайне важен, потому что детеныш, который потерял свою мать, это сродни смерти для него. Или детеныш, который отделился от стаи, или не только детеныш, да, просто произошло разлучение со своей стаей, это тоже резко увеличивает шансы на гибель в дикой природе. Поэтому вот эти конфликты, разлуки, они играют очень важную роль, то есть потеря вот этого контакта. И если самка потеряла своего детеныша, был он съеден хищником или где-то упал с обрыва, да, произошла вот эта вот разлука, то природа в такие моменты забирает у самки память для того, чтобы она быстрее и легче могла пережить утрату и восполнить ее. Именно поэтому важное дополнение заключается в том, что при конфликтах разлуки природа забирает память. Это тоже нужно помнить, когда ты будешь работать. То есть если конфликт разлуки активный, тогда и человек не помнит этих событий, и приходится прибегать к помощи других людей, чтобы вспомнить, а где же был тот момент СДХ и какие тогда были обстоятельства, при которых симптоматика начала проявляться. Помни об этом важном дополнении всегда.